Ребята, пошли. Славу! А надо дисциплинировать. Осторожней. Садитесь, пожалуйста. Как все у вас весело. Главное репетиция. Да? Да. О. Мне прям вот этот танец загипнотизировал. Главное, чтобы у каждого был родничок. Чтобы каждый чувствовал себя чуть-чуть. А, ну вот... Какое-то бесконечное веселье у вас вот в ансамбле. Мы дети природы. Да. Я и говорю, что вы роднички. А может перекусим, выпьем там маленько? Ну, выпьем, перекусим. У меня прямо даже родничок какой-то внутри заиграл. Россия! Широкая страна. Мы такие простодушные. Простодушные мы очень простодушные. Мы простодушные. Русские очень простодушные. Простодушные. Мы любим свою природу. Да, да. Таких лесов, такой простой природы. Ну, в лесах, так, в лесах, я бывал в лесах. Это не Германия, в лесах. Там не попляшешь особо в лесах. Вот именно. Да. Я и говорю, что вот русский народ. Вы же были там это. Вышел из избы. Туман. Река прах. Туман над рекой. Плещутся рыбки. В лесу грибочки. Это изящно. У нас так все просто. Все так естественно.
Посмотришь на поросенка, он тебя понимает. Лошадь. И ей говорить ничего не нужно. А у нее губы в нее. Возвращается стадо. Никто никого не просит. Она знает, корова, где ее ждут. Я же был в деревне. Такое простое общение со скотом, да? Да, даже дикие птицы. Они просто так, если человек плохой во дворе, так они туда и не сядут. Они на пространстве нас. Тебе не нравится, скотина ёбаная.